Всем привет! С вами Алекс. Сегодня расскажу, как мы с другом пожар тушили. Погнали! Что делать будем? Пойдем ко мне. Смотри, там дым. Пойдем к дыму. Надо вызвать пожарных. Вызываем. Пойдем к тебе? Пойдем. Потом приехали пожарные и потушили пожар. Конец. Ну что ж, а на этом все. Если вам понравилось видео, то пишите в комментах, почему оно понравилось. А если не понравилось, то пишите в комментах, почему оно вам не понравилось. Там поставьте лайк, подпишитесь. И я знаю, меня не было месяц.